Ну что, будем ремонтировать. Одну катушечку я уже снял, вот я отметил. Будем снимать все остальные и перематывать. Это для тех, кто интересуется, можно ли больше 24 вольт на него подавать. Если двигатель 24, вот он у меня сгорел от 28 вольт. За пару раз езды на работу. Будем ремонтировать. Посмотрим, что из этого выйдет.